Почему, когда я смеюсь, потом кашляю? Это просто. Это, наверное, самый простой вопрос. Потому что, когда вы смеетесь, что происходит? Сокращаются мышцы брюшного пресса и сокращается диафрагма, которая является перегородкой между грудной клеткой и брюшной полостью. И чтобы сердце не упало в живот, нужна перегородка. Эта перегородка называется диафрагма. А в этой диафрагме, чтобы пища падала в желудок, должна быть дырка, в которой проходит пищевод и ведет еду в желудок. А рядом с ним проходит блуждающий нерв, у которого есть веточка гортанного нерва, нервус ларингиус рекурренс, возвратный гортанный нерв. И если мы начинаем сильно ржать или обжираемся, тогда может раздражаться блуждающий нерв, и это раздражение будет провоцировать кашель или першение какое-то. Если вы хотите решить свою проблему с ЖКТ, присоединяйтесь к гастрогруппе. Мы разберем симптомы, результаты обследований и выберем пути решения. Переходите по ссылке в профиле.